рассказать вам формулу, по которой считать. Хотите? Дорожать будет Запиш... бензин? Не, запишем. Ну, запишите формулу, и вы будете и все да. Да, ну, будете давайте. сами каждый раз считать прогнозы, будете лучше, чем плац, работа Хотите быстро? На, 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 на сам... Цена Давай. плац есть такая, международная. Всегда можно в интернете найти ее. Плац, там, Ю, Средиземное море. К ней может, ну я не буду вам рассказывать схему скидок и транспортных расходов. Этот плац. Берите плюс 15 долларов перевалка и плюс 20 долларов железная дорога. Это к точке заправочной станции. Прибавьте сегодня 260 долларов акциз и умножьте это все на 1,2. Это на НДС. Потом умножите на текущий курс. Не, не, вы не смеетесь. Вот берете, допустим, сегодня оплат там 900 долларов. Чтобы было понятно. Прибавили к ним 260 долларов акциза. Умножили на, на 1,2. Это добавили НДС на это дело. То есть сколько там? 1160 плюс 220, да? Или 230. Около 1400. Плюс еще 50 долларов на дорогу и на перевалку, будет 1450 тысяч, ну, плюс-минус 1500 долларов. Курс какой у нас сегодня? 14? Умножьте на 14 и добавьте 1000 гривен, это от нефтебазы до пистолета на заправке, и умножьте на 0,75. Это и получите цену за литр. Вот можете всегда так считать. Все зависит от курса и от цены на плац. Это без заработка, это себестоимость. Но сегодня...